После захвата руки двумя руками будем работать. Все исходящее. Бывает в борьбе, вот хочешь выйти на этот прием, да, вот берешь за кисть, переводишь его и отсюда работаем. Вот первая его защита уже сразу пошла. Он оттягивается за шею, да. Делаешь вид, как будто оставляешь эту руку, отпускаешь ее. И вот где локоть, вот отсюда, подбивая, проходишь ноги. Понятно вам? Еще раз покажу. Вот берем руку двумя руками, отсюда он защищается, делаешь вид, что отпускаешь его рукой. И оттуда уже проходит. Первое. Второе. Вот момент. Берешь руку двумя руками, отсюда исходная. Вот он не защищается, он может убегает от меня. Тот момент, когда он убегает от меня, идешь встречный и бросаешь вот через себя. Обратная кочерга, вот все. Понятно? Это когда он убегает от захвата. Вам навстречную. Вот отсюда. Идешь за ним, он уходит, и в тот момент подсаживаешься и бросаешь его. Следующее. Если он наоборот, по часовой двигается, к вам двигается, в тот момент, вот узор, затянул, он выравнивается, ты подсел и бросаешь его. Мельница олцо после захвата руки и ноги, прием считался название. Понятно? Соусах дорогу запоминать доиваешь? Потом скажете, что вам повторить. И следующее. Вот затягиваем, он естественно, плечом затягиваем и переходим голова-плечо. Обязательно надо голову прятать в грудь. Вправо, влево, арба, батюшка. И тришь. Здесь прячешь его посередине груди. И наоборот, можно даже на него атаковать. И бросать через себя. Понятно? В борьбе косой захват. Вот. Давай я повторю, который вы не поняли прием. Малай рюхокашок. Хау. Хау, шашбах это. Обратную кочергу. Вот вы держите захват. Идете за ним, он убегает от вас. Тот момент, когда он убегает, вы подсаживаетесь. Ни в коем случае руку отпускать нельзя. Даже одной рукой. Двумя руками держите руку и встречаете его. Когда он убегает от вас, и вы его здесь, встречая, бросаете через себя. То обратная кочерга. Камала еще хита дочь. Последний. Косой захвате. Вот смотрите. Узор, был мыцани. Затягиваешь за плечо и переходишь голову. Перехватываешь. Вот так, прячешь голову посередине груди. Грудной клетки. Съехал без кост. Справа арботой. Лево арботой. Уже идет аугу сигича. Завы. Борец Ви. Мусаев. Чемпион Азии. Суди Кюрер. Ну, любой человек Юрия прием. Это значит, он почувствовал хорошо этот прием. Вот после этого ты даже не убегай, а наоборот, на иную атакуй, бросаешь его через себя. Понятно? Камала еще хитта дочь. Алла, захок, не сходил. Усат хаи, это шкала худышин, хоушты хули. Что вам повторить? Второй. А ну иди сюда, Белал, покажи, какой был второй. Хусейн, иди сюда. Давай, Хусейн. Отдай ему захват руки двумя руками. Ага. Какой был второй, Белал? Мельницер. Сук, хаей, ты же Белавы, оказывается, шейхаштахаш. У нас, по-моему, второй кочерга, герой. Кочергу ты хотел узнать? Я же его показывал. Вот я за ним двигаюсь, он от меня убегает. В тот момент подсаживаю и сразу бросаю через себя. Давай, покажи.
захват. Хусейн убегает. Вот так. Ну ты руку перехватил, не надо вообще руку перехватывать. Так как держишь руку, вот так и делай. Еще раз возьми. Вот. И сразу там же. Вот так, молодец. Кто еще что не сделал? Вали, да, вот ты же тоже спрашивал про эту кочергу. Попробуй, сделай. Он. Хавали, хавали. Молодой чан, пример, хупы. Наоборот, противоположно двигаешься, Янди, Рахим. Наоборот, наоборот. И тот момент, да, вот, да. Вот так подсаживаешься. Хит еще. Камала еще хит тогда. Шал. Какой прием вам еще повторить? Уже ашаж ардуахан дядук да смотришь. Давай, говорите, все равно вам работать. Не стою, Хавали, у тебя бывает море ошибок во время схватки. Ислам, Хавали. А ну возьми руку двумя руками. Проход у тебя не получался. Последнее соревнование, серебряный призер, мы видим, чтобы стать золотым чемпионом, надо на зубок все знать. А ну сделай оттуда проход. Вот видишь, неправильно. У тебя голова по той стороне была. Ауза хадяхбяхкар. Еще раз. Ноги неправильно стоят. Вот так, молодец, сейчас правильно. Так, кто еще ничего не понял? Ну все, давай, после захвата руки двумя руками, отработка у нас. Мы будем исправлять, давай. В данное время, кроме того, чтобы заниматься, абсолютно ничего не хватающего для спортсмена нету здесь. Все раньше есть. были спартанские условия? Ну да, раньше чуть у нас худошавые были. Холодно было очень. Да, ну сейчас мы все исправили, сейчас все нормально. Можно сказать, даже у нас в очереди стоят дети. У нас, можно сказать, вот бывают такие дни, что даже зайти невозможно. До того массово здесь тренируются пацаны. А много смен в зале? С 9 утра до 21 ночи мы работаем здесь круглосуточно, можно сказать, практически. Потом уже их еле выгоняешь из зала после 9 ночи. Вот такие. Также я знаю, что у вас молодой коллектив, да, тренерский? Да, у нас и ветераны, и молодой коллектив. У нас, можно сказать, и судьи всероссийской категории у нас работают, и тренера высшей категории, и в принципе, есть кому объяснить, кому подсказать, кому что сделать. На высшем уровне у нас все тренера, да. То есть, получается, вольная борьба в Малгибеке продолжает развиваться, да? Не, у нас очень даже хорошо развивается вольная борьба и в Малгобеке, и по всей республике. Вот даже буквально у нас 2-3 дня проходил турнир в Кабардино-Балкарии, тупиковая Россия, в принципе. Первые номера, которые попадают в финал, они автоматически попадают на первенство России. Уже путевка у них есть. У нас Алмазов прошел, вот с Назрани пацан тоже прошел. Сейчас будет участвовать на отборочном первенстве России. Потому что у вас здесь в зале больше юниоров или юношей? Или вы не делаете акцент на определенный возраст? Мы, в принципе, кто находится на своих ногах и заходит в зал, чтобы заниматься, мы всех берем. Вот как вы видите, здесь и молодежь, и маленькие юноши, все подряд. Потому что вот эти молодые люди, которые больше тренировались на этом ковре, эти малыши, у них берут опыта больше. И из-за этого, из-за массовости мы набираем уже больше обороты. Соответственно, и тренировки у вас разные, да, в зависимости от возраста? Да. Вот утром уже малыши ходят, там, после обеда уже юноши, там, вечером уже молодежь, вот так. И тренировки здесь у них легкие, да, получается, у малышей? Не сказал бы легкие, так как
Каждому тренеру хочется, чтобы его пацан быстрее показал результат. И каждый тренер по-своему работает. Но легкие тренировки мы здесь вообще не видели. Ну, Муса, ты в числе самых опытных тренеров в нашей республике именно по вольной борьбе. В целом, если говорить, у вас тяжелая работа у тренеров? В принципе, работа нелегкая, но с одной стороны неблагодарная, с другой стороны и очень хорошая. Ну, есть и хорошие качества, и плохие, но в общем мне нравится моя работа, нравится работать с детьми. Ну, это все, что я умею, и мне нравится это все. То есть это твоя жизнь, да? Да, в принципе, да. Иногда бывает так, приезжаешь в соревнования, наверное, думаешь, вот месяца два не хватит, чтобы прийти в себя. Ну, все равно утром все равно тебя тянет на работу, и ты идешь на свою любимую работу. У нас вообще в вольной борьбе 70% на ногах лотыш бдиги. Так как человек стоит на двух ногах, естественно, его надо сбить оттуда. Все виды прохода ноги бог бой. Без контакта с латыш хули, в контакте латыш хули бог бой. Если без контакта, если ты хочешь пройти ему ноги, ты обязательно должен свои плечи чуть ниже его плеч опустить, чтобы пройти в ноги, его ноги. Так как если плечом к плечу мы сталкиваться будем, я не смогу ему пройти в ноги. Видишь что? Поэтому чуть сгибая ноги, вот бороться между вот, чуть сгибая ноги, обязательно проход и взяли две ноги. Если у вас получится взять две ноги, это вообще здорово. Если взял одну ногу, уже проходя, взял одну ногу, обязательно надо поставить акцент, чтобы перехватить вторую ногу. Естественно, он будет придерживать мою руку. Поэтому за носок выставить дейтойцинг, потом перехватываем. Или вытаскиваем наверх, отсюда вот сбиваем. Видишь что? Все варианты. Это если без контакта. Если в контакте бороться между кждивей, узор, все варианты. Плечо из-под плеча. Отсюда вот проход, подбрасывая его плечо. То же самое. Переход вторую ногу захватить. Следующее. То же самое. Обоюдно. После захвата руки двумя руками. Можно просто вот затянуть эту руку и с рукой поймать эту ногу. Видишь? То же самое. Узор. Акцентом пройти в ноги. Поймать две ноги. Видишь? Все виды переводов. Узор переводишь, прошел две ноги. Вниз переводишь, прошел две ноги. Все варианты. Понятно? Боковую ногу. Сейчас борьба до такой степени развитая. Просто так вам проход сделать никто не даст. Султану Ирыз. Пример, акцент. Они не хасят ролик сказка стать утюз. Чтобы достать ноги, надо дернуть голову. Потом ставить акцент на руки, потом проходишь ноги. Видите? Просто так вам ноги никто не отдаст. Естественно, тот борец тоже умеет бороться. Поэтому нельзя из борьбы делать трагедию. Унца сакер дизваш. Уна геттур трагедия. Аллат эхтри, уна трагедия хуги. Уна праздник, уна хайфудал хайжлат охти. А эндри эхтубе на огу. Видите, что я? Всем понятно? От боковой кругу акцент оттягивай. Если ты хочешь захватить боковую ногу, дерни его сюда. Он, естественно, выставляет его. Ты делаешь проход. Боковую ногу. Видишь, что? Ты должен сделать так, чтобы для тебя были удобства, а не для него. Хайна езжу, вариант. Ты постоянно раздергивая. У тебя должен быть уже акцент. Регикас. Ага, выставить. В тот момент проходишь ноги, перехватываешь. Все варианты. Видишь что? А что вы не должны делать трагедию из этого действия. Видите? Действие салаш. Да, естественно, бывают моменты. Вот Ханвайзалер Ахмад Бахаур на международный турнир. Он выходит. Да, Захар, фантазия Хали Захар.
Он выходит, начинается схватка, выход в финал, по-моему, да. И сразу же делает проход. Это его коронное действие. Делает проход, вытаскивает ногу, сбивает, все делает правильно. Выигрывает первый тайм, период. Начинается второй период. Тот просто так стал на левую стойку. И высох. Да, хахала. Все. У него уже фантазии закончились. Схалишо ждать. Ты должен всегда вооружаться своими действиями. Если он станет левосторонней стойкой, если он будет левша, если то, все. Естественно, тренер наблюдает за твоим следующим спарринг-партнером. Ученик хочется наблюдать, держва. Ага, следующая схватка. О, Ислам Цае, Рахими. О, Фуду Хажвесса. Потом я объясняю Рахиму. Ага, Исламу, я действую, он наложила, вождардила. Видишь? Это все мы вооружили. К примеру, Ахмад вас. А тот раз взял, стал на левую стойку. А Ахмад на левую стойку, ди, слабо борется. Схали сейчас. Сам проходит, хотя я тоже думал, 10-0 выиграет у него. Ну, как только он поменял стойку, закончились фантазии. Это я к чему веду? То же самое, ты должен его выводить. Стал он левостороннюю стойку. Сделай так, чтобы он правую поставил. Дерни его сюда. Естественно, он поставит. Проходи тогда. Видишь что? Орденство идут, резерв. Нельзя из нее делать трагедию. Ты в свое удовольствие должен бороться. И в свое удовольствие выставлять свою борьбу. А не ждать, что он сделает. Он, естественно, если приготовил свое действие, над этим работал, он сделает свое действие. Поэтому ты, чтобы научиться бороться на ковре, соревновательных схватках, здесь должен отрабатывать, выучить все, и потом уже показывать себя, как на экзамене, на соревнованиях. Видишь что? Давай, Хантас, дахека, проход. Сыхиттар, малава, хаал, азюх, дахок, кишах. Кому повторить? Хавел Ислами, Малуха напарник. Хусен. Хусен, вари, Ислам, Ваха напарник. А ну покажите. После захвата. Ага, Ислам, ты вообще расслабился. Бигботу. Стань правильную стойку. Ага. Молодец, нормально, почти так. Следующий проход. Нормально. Кто еще там хочет повторить? А ну, Ислам, не стою. Кельга, выходите. Посмотрим, что вы выучили. Нет, твоя нога не должна запаздывать. Вот когда вы делаете проход, у вас акцент должен быть. Вот она, нога стоит, да? Вот стоит нога, продвижение, откуда сейчас. А он уберет эту ногу. И ты здесь же провалишься. А ты должен делать проход до такой степени, даже вот я его должен догнать. Видишь что? А если он не уберет, ну туда поэтому не ставьте акцент, что это вот здесь. Это может пропасть резко. Ты должен его догнать. Видишь что? Вот так, почти так. Ну, вроде понятно. Ладно, поехали, стали все. Отработаем. Я вообще-то начинал спорт именно с вольной борьбы. Ахиль Муса был моим первым тренером. Зале, да? Да. Ну, Кара Муса был мой первым тренером, и я начал заниматься вольной борьбой с 1 класса, с 7 лет. И, ну, можно сказать, борьба – это моя первая база. Я с этого начинал. Ну, Муса поставил меня на ноги, можно сказать. Атмосфера та же, да? Атмосфера, я бы сказал, да, не изменилась, та же. Ну, вот Муса на позитиве.
тренирует. Вот ребят тренируются, себя вспоминаю в эти годы. Бывает легкая такая ностальгия. Да, когда да, да, наблюдаешь за конечно, людьми. конечно. Ислам, вот насколько важна борьба смешанных единоборств? Я бы сказал, 70% это вольная борьба. Это грэпплинг, именно в ММА. Стойка тоже очень важна. Ты должен приблизиться для того, чтобы сделать проход. Но борцовская база, я бы сказал, одна из самых главных Вот в опять ММА. же, Ислам, не все знают, что классическая борьба и борьба в смешанных единоборствах, она все-таки разная, да? Это разное, да. Там уже надо адаптировать свою борьбу под ММА. Там уже работа у сетки, там уже другая борьба. Повалить намного сложнее у сетки. Вот защищаться тоже надо уметь. Вот если ты сразу пойдешь в ММА, ты не сможешь применить свою борьбу именно там. Там уже надо адаптировать свою борьбу именно под ММА. Там уже болевые, удушающие. Ты должен не просто пройти, но и защитить свою шею, чтобы они не схватили его, соперник его не схватил. Там разные, чтобы болевые не сделали. Ты должен защищаться и адаптироваться к этому. То есть, получается, и вот приемы, которые ты делал в вольной борьбе, у тебя не проходят, да? Не все. Вот есть некоторые приемы, которые вообще лучше не делать. Ты попадешься на удушающие, на болевые. А вот проходы, классические такие, броски, проходы, зацепы, вот это применимо именно в ММА, и много бойцов, которые делают, А вот применяют. тяжело было поменять свою борьбу начальную? Да, не тяжело. У меня база вольной борьбы, потом я еще занимался боксом вот в этом зале у Магомеда Измайлова. У меня была база и в стойке, и в борьбе. Оставалось только адаптировать все это, совместить бокс и борьбу и добавить кое-что из грэпплинга. И Башир как раз, Гагиев Башир, мой тренер, как раз в этом мне очень помог. Давай, все исходящее после обоюдного захвата. Бог бы бой. Обоюдный захват тяга, да? Захват. Что, насыщенные, богатые захваты своими приемами. После этого захвата у нас море приемов. Вообще в борьбе море приемов. И чем хорош этот захват? Момент, когда ты проигрываешь. В борьбе, когда проигрываешь схватку, или вообще в общем, если ты научился в этом захвате бороться, вообще чего богатый коэффициент уже. Богатый прием уже, захват есть. Видишь? захват غلط عموما ولي يعني اقول غلط عموما اخي تشخانه حسبانك партнера доходи плюс жил. Язык ошибкой. Что вольный борьба. Прием, защита, прием. Ты остановишься, на тебе будут работать. Видишь? Поэтому здесь останавливаться нельзя и бороться надо. Постоянно надо ставить акцент на плечо. Ебалым би, атакующий, балым быцем, соебалым атакующий. Поэтому отключать вей, колдачвал вертишь. Уже вырви без сенца постоянно в обоюдке. Понятно? Все исходящее после обоюдного захвата. Вот сегодня мы будем работать. Вот ты должен выставить примерно зашагивание. Дернул его сюда, он выставил. И верники дерби, дерби дерцы, кугу туда открыли. Сбивание молодцов. Видишь что? Вы все его тело должны перевести на эту ногу. И загружайте эту ногу. Понятно? Еще раз показываю. Вот зашагиваю и иду. Вот. Сбивание, зашагивание ноги вес. Второе. Начал я делать зашагивание, он набирает ногу. Хотя мягковицу. В тот момент распускаю и кочергу. Кочерга има есть момент. Видишь что? Бросок через спину, захватом руки двумя руками. Правильное название есть захват. А вы в борьбе кочерга. Вот. А ты еще обычно. Начинает зашагивание, он убирает ногу. В тот момент подсаживаясь под него и здесь бывает. Понятно? Следующее действие. Вот бывает момент,
А ногах-то, ах, ты жуешь. Догнись меня. Да? В тот момент распускай захват, чуть присел и проход ноги. Если ты не можешь в обоюдке с ним акцентироваться, чуть распускаешь захват, ниже плечи и проход ноги. Понятно? Следующее. Узел. Бросок. Захват. В обоюдном захвате латви, а отсюда бедро и гюветер. Бедро и лауту. В борьбе, опять же, если правильно назвать бросок, в обоюдном захвате через спину бросок. Подсаживаешься и отсюда подбивай таз, бросаешь его. Обязательно и кук жди. Акцент от тиез ваш. Защит правильно худешь. Так как он тоже не спит, он может вас накрыть, чуть неправильно поставить. И борьба может перейти уже в обратную сторону. Понятно? На все надо ставить акцент всегда. На защиту, на прием, на действие, на когда ты двигаешься правильно. Ноги ставить надо правильно. Зелеги расчетом бороться ди Хитр еще. Хамала еще оз, хос хитрыш. Заехать бахать. Бросок прогибом. Шаг вовнутрь. Шаг вовнутрь. И угол, таз подбить, дождь. Просто тебя бросаешь. Или еще. Уверенно, спокойно. Ахачуй, хахугят. Ахайой, хахугят, шамят. Дал азудихан. Дердан сага. Человеческие возможности не ограничены. А выработать дыры, заокры, сайн хаардахры, кахигим бы. Кахиги, ахиги, каду дасталендри. Киди еще. Мало прием еще, гюрдахок яшу, хал. Кочерга. Кочерга, вот отсюда, вот. Узы бороться держались-то. Я вижу, у меня, короче, акцент маленький на этот захват. Распуская захват, перехватываешь руку его, второй рукой подсаживаешь. Обязательно подсесть лухаи, ноги должны быть согнутые. Узел, подбить лухаи, и как очу здесь, то саттахан цайку жди, шхалут лухаш, вот так. Вот отсюда я дерево бросаю. Видишь? Вот это все надо акцентировать, когда делаешь действие. Понятно? Хамала еще когда выходишь. Ну давай сейчас отработаем то, что мы сейчас повторяли. Исходя из этого. Давай, выйди сюда. Юнус. Прогиб хочешь сделать? Где твой напарник? Хусен, это маленький акцент. Ну давай. Шаг вовнутрь, да. Вторую ставишь и бросок через себя. Увереннее, увереннее, чуть смелее. Юнус, чуть смелее. Паргатты, и тут я говорит моя вес. Шаг вовнутрь, выставил. Вот, почти так. Ничего, чуть отработаем, и все получится. Кто еще что хочет показать? Кто что не понял? Ну давай, стали, разбились по парам.